менялось было интересно первое место всегда держали веселые ребята не работали даже человек сидел постоянно ну, возле род то есть было жара так хоть зонтик ему поставить с ума кто садил она в поднимите вот это просто было. славе кажется просто говорит мега мега это самое поэтому было очень приятно на это все смотреть и так закончились наши соревнования с общим весом 1840 килограмм <связь> и, и начнем и, с того, что самая крупная рыба и самая первая клипсованная рыба э с новой названием Мацанка Жихлотворящая словили э на Мацанку Жихлотворящую 15900. Пожалуйста, выходим на награждение. Игрушечка, давай, награждай. манерочка, вставайте, Виталичка. Бадан, иди награждай чемпионов, давай. Браво, полные аплодисменты. Также хотелось сказать большое спасибо Масенко Животворящая. Масленка животворящая будет добавлять трофеи. Спасибо трофею за подарки всегда на нашем водоеме. Но это вам дипломы, да, самая большая рыба. А тут я хочу вам сказать, это у нас э, сертификаты. Награждается сертификатом Скорик, Валерий и Ордата Виталий. Владельцы именной рыбы 15900, клипса Клевый, водоеме спортивной рыбалки. Вы можете делать ставки и так далее и тому подобное проверять здоровье то есть в следующий раз если вдруг это самое моего состояния здоровья вам сообщать и т.д. и тб спасибо вам большое ребята это вас. И... вот он, вот он на фотографии итак как бы обсуждали вопрос о третьем месте конечно команда мацанка же заняла и третье место 203 килограмма 570 грамм. Но так как они выбрали номинацию Big Fish, поэтому на третье мес место вызывается команда с Николаева, которая набрала 201 килограмм 520 грамм. Макс, молодцы! Смотрите, это у вас в 2013 году полный сбор всех медалей и так далее и тому подобное. Она всего до третьего места не дотянула 2 килограмма. И заслуженно получает третье место. Примите бурные аплодисменты. Итак, второе место. Постоянно в турнирной таблице крутилась новая команда, мега команда украинского фишинга Монако, город Непробедров, который заводит 223 килограмма 950 грамм. Примите поздравления. Молодцы. Очень приятно было, тренер. И уважуха. Но в следующий раз у нас есть прописанные правила в секторе. Можно выпивать только пиво, квас и другие напитки. Будем наказывать. Итак, все-таки, мне это кажется, добро побеждает зло, да? Я к чему это сказал? Я хотел сказать к тому, что э, все-таки сыр был вкусный. И выехали с этой целью для того, чтобы не только выиграть, а поучаствовать, да? Плюс потусоваться тут и так далее, и а тому подобное. И когда Гена мне позвонил, говорит, Витак, а что делать? Меня не клюет, капец. Тут только Каховзер рулит. Я, я говорю, что я тебе скажу? Говорю, надо читать книги Сабанеева. Любимая насадка карпа – это кукуруза. И вы выкрутились и заняли первое место. Первый раз команда «Вольф» спонсор наших соревнований и новая создавшаяся команда. Первое место в турнире «Монстры Крабаса» с общим местом 268 килограмм выигрывает команда «Вольф». Бурные аплодисменты. Я надеюсь, что вас это торкнуло. И будете в следующий раз поразить не только просторы нашего водоема и просторы украинского Поэтому, ребята, всем большое спасибо. Очень приятно было. Подходите на общую фотографию. И еще по чуть-чуть позже. И мы в следующий раз встречаемся в октябре. Желающие встречаются на паровозе 2013.